Здравствуйте. Здравствуйте. А можно заказать пиццу кушать? А взрослый кто-то есть, кто может подтвердить ваш заказ? Я это взрослый, мне уже 16 лет. Но, к сожалению, мы у несовершеннолетних до 18 лет не принимаем заказы. А почему, Взрослых пожалуйста, тетенька, ну пожалуйста, я очень хочу кушать. Обалдеть можно, блядь. Соединяем со службой клиентской поддержки. Пусть они меня поддержат, блин. Богдана. Я Богдан, я Богом дарованный. Богдан, самое лучшее имя. Ваш звонок очень важен для нас. Очень, да. К сожалению, на данный момент Ах ты ж, все менеджеры заняты.